Друзья, всем привет! Меня зовут Женя Панасюк, и я по-прежнему путешествую по разным тропическим островам с элементами рыбалки, охоты, подводной охоты, бушкрафта, а также испытываю себя в условиях выживания. Но сегодня будет особенная серия. Я проведу почти 24 часа в хвойном, сыром, дождливом лесу Германии. Буду искать грибы, попробую сделать шалаш, а также испытаю новое изобретение для выживания, а именно походную кухню. Ну что ж, усаживайтесь поудобней, будет интересно. Скажу сразу, в этой стране я оказался очень спонтанно и неожиданно.